Знаете, как я скажу, идеального, конечно, ничего не бывает, поэтому сказать, что все устраивает, это просто обмануть себя и обмануть всех, конечно, это все не устраивает. И, наверное, никогда никого все не устроит. Вопрос в том, чтобы найти компромисс. Дело в том, что, понимаете, любой бизнес э, закручен так или иначе на законодательные акты, которые составляются там, органами исполнительной власти, да? Но так или иначе, жизнь складывается так, что эти люди, которые пишут эти нормативные акты, да, которые там составляют, делают предложения, они либо слишком давно отошли от бизнеса да, и не владеют этой обстановкой, либо до них доносится какая-то искаженная информация. Поэтому то, что органы исполнительной власти там составляют наверху, оно не всегда соответствует тому, что находится внизу. Понимаете, здесь, наверное, совокупность совокупность. Потому что человек, который прошел э, всю э, лесенку, да, начиная там от простого предпринимателя и достиг каких-то верхов, он прошел все. Да, вопросов нет, честь ему, хвала, уважение. Но когда было тогда и когда оно вот сейчас, это немножко две большие разницы. Ведь э, прогресс на месте не стоит, государство развивается. Развивается Развивается наука, развивается техника, появляются новые технологии, появляются новые возможности, все это накладывает на отпечаток. И руководствоваться своим жизненным опытом, который ты приобрел 20 лет назад, наверное, не всегда правильно. В связи с этим происходят какие-то там нюансы. А когда человек находится сейчас на какой-то вершине, и овладеть всем то, что находится внизу, это просто невозможно. Необходимо получать объективную информацию, которая соответствует закономерности, которая вооруженных сил. сбор да, и обработка информации, там, своевременное получение, постоянство, там, гибкость, там, принятия решений и так далее и тому подобное. У нас, как правило, все это отсутствует. Потому что кто-то не знает, у кого-то слишком высокие свои амбиции. Ну, и так далее. И ну, прогресс есть всегда. Человечество развивается. Вопрос в том, что кому это выгодно, кому это интересно и так далее и тому подобное. А мне кажется, что роль и задачи э, гражданского корпуса как раз и заключается в том, чтобы э, все то, что творится внизу, пожелания всех людей, которые непосредственно занимаются бизнесом, все донести до органов исполнительной власти, до самых верхних ее эшелонов, э, донести это, эту информацию максимально как дивой, приближенной к реальности и организовать обратное взаимодействие, то есть диалог между властью и предприниматели избегая всех вот этих вот на которые информация искажает. Да? Донести да, вовремя, помочь власти принять правильное решение, которое вы устраивало от стороны. И таким образом, это не надо, так, я не помню, прогресс ускорится.